Майбах, не Майбах, а проблема 276 мотора актуальны и для него. К нам обратился клиент с известными проблемами. Это грохот на холодную и долгий запуск. Очевидная причина этих проблем – ГРМ. На 276 и 278 моторах это частая проблема. Пробег данного автомобиля более 300 тысяч километров, поэтому клиентам было решено выполнить ремонт ГРМ, замену муфт и цепей со снятием мотора. Это необходимо для того, чтобы проконтролировать состояние центральной звезды. Также клиент решил установить усиленные муфты от нашего поставщика, но об этом мы поговорим с вами чуть позже. Ну что, на подъемник? В первую очередь нам нужно померить давление масла. В этом нам поможет Илья. Сейчас он покажет нам, как это делается. Для этого в передней части мотора есть специальное технологическое отверстие, куда мы вкрутим манометр для замера давления масла. Технологическое отверстие находится под масляным фильтром. О, есть. Сразу попрыгнем? Да. Как мы видим, давление поднялось достаточно быстро, до 3,5 бар. Это значит, что с масляным насосом все хорошо. Будем двигаться дальше. Вынимаем мотор, коробку передач уже сняли, разобрали подвеску. Будем проводить дефектовку мотора. Мы переместились в моторный цех. Наш мотор снят, разобран, проведена дефектовка, поменены маслосъемные колпачки. Из ремонта вернулись турбины, восстановлен поддон, о чем у нас есть отдельный ролик, будет где-нибудь вот здесь. Осталось восстановить муфты, и мотор будет собран в обратном порядке. Как вы знаете, есть два варианта замены ГРМ: со снятием двигателя и без снятия двигателя. Пробег данного автомобиля достаточно большой, более 300 тысяч километров, поэтому было решено менять ГРМ со снятием двигателя. Вариант со снятием хорош тем, что у нас появляется доступ к большинству деталей, в том числе вот к этой красавице, к нашей промежуточной звезде. Она у меня сейчас в руках. Здесь есть втулка, и, как вы понимаете, они образуют пару трения, и при долгой работе появляется износ. Поэтому звуки, грохот при запуске на холодную может быть не из-за муфт, а из-за этой звезды. На эту звезду приходят 3 цепи, 2 цепи с головок блоков и цепь с коленвала. Итак, двигаемся дальше. Нам осталось снять старые цепи, все это замыть и собрать все в обратном порядке вместе с нашими новыми и восстановленными запчастями. Ну что, друзья, я думаю, вы видели уже сотни видосов, как ремонтируют моторы, устанавливают новые муфты, поэтому давайте что-нибудь новое посмотрим. У нас есть машина с точно такой же проблемой,
с точно таким же мотором, только с шильдиком AMG, поэтому пойдемте посмотрим. Покажу вам кое-что интересное. Здесь у нас точно такая же проблема с муфтами. Приехали с грохотом на холодную, с долгим запуском. Все гремит, издает неприличные звуки, чем крайне раздражает владельца. Смотрите, здесь у нас есть части муфт. Вот кольцо муфты, которое наверняка, как у вас, как видите, оно разбито. Это части старых муфт, обычных, так сказать. А это кольца от нашего поставщика. Хотите прикол? Твердомера у нас, к сожалению, нет, но у нас есть напильник. Но если бы у нас был цифровой, то мы могли бы легко проверить, что твердость этих колец порядка 30 HRC, а этих порядка 60. Давайте еще разочек. 64. Туда странно. Проверим. 45 кубик показывает. Еще раз. 59,6. Ну, давайте проверим аналоговым. Буквально пару движений, и появился заметный спил, то есть выработка. Попробуем с муфтой от нашего поставщика. В общем, ребята, она не пилится, напильник даже не фиксируется на ней. Предлагаю вам самим приехать и попробовать попилить. Сюда мы тоже поставим наши муфты, вернее, нашего поставщика. Такие же замечательные, твердые, крепкие и износостойкие. И прослужат они определенно дольше, чем родные. Мягкие и склонные к появлению выработки. Что тут еще скажешь? Приезжайте к нам, поменяем вам муфты. Вообще много чего еще можем сделать полезного. Буду рада ответить на ваши звонки, сообщения. Пишите, звоните. Ну что, пацаны, сбылась моя мечта. Ключи от Майбаха. Ненадолго, правда, но все равно приятно. Мы завершили ремонт, осталось только завести. Пойдемте. Ну что, про муфты, про ГРМ, про Майбах все рассказали. Пишите. Звоните, решим любые проблемы вашего Мерседеса. Подписывайтесь, ставьте лайки. Будем снимать больше видосов. На этом все. Пока. Фирматик Юг. Mercedes-Benz и ничего более.